Да? Вчера свидетельствовал, кто был на кормлении, кого не было, но не могу молчать, потому что действительно я с таким столкнулся э, в своем начинающем христианстве первый раз в жизни, когда на моих глазах человека жил, да? Э, по молитве. Друзья, я вчера шел на кормление, вышел здесь на Бочарова со 145, где знаете, местные здесь все э, проходил мимо Евы по тропинке, базарный день, пятница, Тесня, теснятся люди, много, ну, большая толпа идет людей. И я вот так вот прохожу, и вот так вот, как Серафим, брат, находится, вот так вот он шел по встречной, знаете, идет, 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 и он такой, ну, выше меня, там, ростом как Даня, по 2 метра ростом, и падает плашмя вот так вот головой об асфальт. У него начинается эпилепсия, у него синяя голова, начинает пена, короче, с рта идти. Я сразу ставлю костыли, поворачиваю его на бок, и тут сбежались люди. Один мужчина там с клубники, он до сих пор там я проходил, один мужчина говорит, дайте ложку, надо ложку, надо срочно язык ему достать. Там кто-то кричит, вызывайте скорую. Те кричат, надо водой его полить, поверните на бок. И я вот в этом всем кипишу и говорю, подождите. Начинаю за него молиться. Вот что-то меня побудило, я вот вслух начинаю возглашать имя Иисуса Христа. Я говорю, Господь, во имя Иисуса Христа повлияй на эту ситуацию, вмешайся и не дай этому человеку умереть. Аминь. И естественно же начинаю доставать. А его сфоткал, ну чтобы когда э, скоро приедет, чтобы показать этого человека, который с эпилепсией лежал вот тут вот на, на полу, знаете, ну мало ли что произойдет. Я его сфотографировал, начинаю набирать 103, вот это после того, как помолился, и он поворачивает на меня голову. Он в миг пришел в себя. Представляете, ни Не пены нету, ничего. Я, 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 я сфотографировал эту, эту ситуацию, он лежит и смотрит на меня дальнейшая ситуация. Проходила мимо женщина, я не знаю, есть она тут, нету. Я очень надеялся, что она придет, знаете, я сказал, где у нас будет служение. Она проходила мимо, наша сестра верующая, женщина в возрасте, она вот так вот стоит в стороне, поднимает глаза на небо, говорит, спасибо тебе, Иисус, что ты не дал этому человеку умереть. Я говорю, так я ж, вот видели вообще, что, что произошло, я помолился только, что он ожил, говорит, так я же за это и благодарю. Представляете, и Писание говорит, что и перед именем Иисуса Христа преклонится всякое колено, друзья. Наши, наши, наши умы, наш разум, наши черепные коробки, они ограничивают. Не стесняйтесь молиться за людей даже в трудных обстоятельствах. Даже в тех обстоятельствах, где ну, тебе логика говорит, да нет, ну надо сначала скорую вызвать, язык достать, надо водой его полить, да помолить. Аминь. И Аминь. человек. Аминь.